Кашель, бронхит – проблема, которая, пожалуй, посещала каждого, хотя бы раз за всю жизнь. Так вот, после одного стакана этого напитка кашель и бронхит быстро пройдут. Этот мощный напиток выгонит из легких слизь, мокроту, никотин и смолы даже после длительного курения. Итак, вскипятите 250 мл молока и немного остудите его. Добавьте 1 чайную ложку сливочного масла, можно заменить на какао-масло. Перемешайте и добавьте 1/3 часть чайной ложки пищевой соды, 1 яичный желток и хорошо перемешайте еще раз. Пить этот лечебный молочный коктейль можно и детям, и взрослым. Взрослые могут добавить по желанию 1 десертную ложку коньяка, а детям можно добавить пол чайной ложки меда. Пейте это лекарство в течение 5 дней перед сном. Первые улучшения вы заметите на следующее утро.